Сьогодні ми зібралися в такий чудовий вечір. Насправді, що адже сьогодні з далекої Одеси, насправді, далеко їхати 10 годин поїздом 26 шостим. Львів Одеса. Знаю по своєму важкому досвіду. Денис Майданюк, хочемо запросити його до слова. давайте його привітаємо. Це феноменальний поет, чудовий ліричний. Я не знаю, чесно кажучи, що такого феноменального, але все-таки, так. І, да. Я в пальному місті в Тернопіль, мій друзі, дуже, дуже радий <плес> От, Власне, десь четвертий або п'ятий раз у файному місті, дійсно файному, тому що мені дійсно подобається це місто. І другий раз маю честь, честь читати щось своє. От. Так, можливо, комусь це до дупи, можливо ні, але почитаємо. Як би там не було. Доброго дня. І знову. Мені б туди де ліс і соли. Вирватися, реінкарнувати, стати птахом, місто. Самотні фрактали кварталів. Мені б ковток води тало і попросити в тантала. Окремі звуки мантрі, почути. Закрити очі. Чуєш? Я вже не повернуся назад. Гра вокзал, азарт! Потворені вулиці особи шукають чутись мене у собі. Я залишу під нови всі корені, всі основи, на берегах якоїсь річки. Постріл, ні, знову осічка. Поети від порі свічці. Вечір стає краплиною вічності. Там, у 2013-му, нам не вистачить риста гречка, селедцю та чаю. Я продовжу читати. Ти будеш плескати, а ти будеш плескати. віями і не розуміти. Буде крастися злодієм пристрасть. Буде красти сенс якимось магістром, закладено в лову своїх старинок. Потім буде напівсухе вино, цукор почуттів замінено на відносин сіль. Путачись у повитінні осіб, ти станеш чомусь умовним. Каждая буха в рядку виявити цілими. Словом, я втрачу всех и все. Я знаю лише одне. Ничего не изменится. Ничего не зміниться. Не зміниться. Ну, давай. У будові лицарів млини донки Кіхода будуть мартися. Я втрачу все афікси. Вийшли их, будь, будь ласка, факсом. Живу фарсом. Чого Наша Лише весна засуджена. Фактично, вже заарештована. На календарі 23 літо, ти стаєш моїм слідом. І щось потрібно сказати. Останнє. ти попелом мрію. Розстаньте. Я зі вчора став зайвим. Я просто втомився занадто. Чуєш, як Карсон, ти не мій малюк. Заводний в вуканів думок та почуттів. Загубнули в окані думок та рядків. А я вже давно втратив свого пропелера на одному. да Дахи. А, Выбачаю, что сотовец будет российскую. Я, я когда еще... Дяка. Вот. Скажи, так бывают разы? Что нам с тобой встретит разный квадрат оконный, чисто одиноких кухон. Слушай, мой голос не ухом, с сердцем. Зорко одно лишь сердце. На фон небо серый она ложится алой краской, ложится контрастом, прекрасно. Подожди, вот слов связанным Каждый здесь Серов поленов, в пятницу в море многим по В чужих окнах отражаются пьяные люди по вечерам. Я тоже был в окне вчера при люди. Твои имена я забываю. Отменяют мои оковы, путы, пути, дороги, Пластилиновые ноги. Меня ведут куда-то вновь забыты все даты, стрелки часов и числа. Все силуэты, профили, лица, Все переулки, проспекты, улицы. Я остался на середине пути. Я, потерявшийся кто-то, Неизведанным где-то, давно, ушедшим когда-то. ты молчишь а я не знаю, что тебе сказать. Ты деревянным идолом, каменным львом, искусителем змеем для Ева, смотришь в мои глаза. Стрелка часов движется влево. Мелькают дни, годы, века, реки не течение течения. Я становлюсь ребенком и снова люблю качели. Истоки сливаются с устья. Оглядываюсь вокруг, тебя уже нет. Пусто. Ни одного крика из уст. Я ищу тебя в своих глазах, без устали. В окна отражается люстра. Я просыпаюсь, как начинается утро. Мой друг, ты читаешь назад, завтрак мне судры, поешь матры, держишь небо над моей головой Атлантом. Разогреваешь суп, а я и не знаю. Что... А я и не знаю, что тебе сказать. Молчу, словно труд. Ты каменным идолом, медным львом, искусительным змеем для Евы смотришь в мои глаза. Стрелка часов движется влево. Мелькают дни, годы, века, реки не течения. Я становлюсь ребенком и снова люблю течение. Солнце лежит мне крону. Я бросаю вниз листья синхронно и одинокую тень. Я засыпаю. Так начинается день. Мой друг, ты пишешь мне письма. За окном шуршат шины, проезжающие машины мимо. Сход из спальной раскаленной улицы лоб. Я твой инок, ты мой Ох, Я читаю письма и не знаю, что тебе сказать. Ты смотришь в мои глаза. Пластмассовым идолом, механическим львом, искусителем змеем для Евы. Стрелка часов продолжает движение влево. Века, дни, годы, века, Наливаю в стакан молока, но тебе пора в путь. оставляешь на столе сок из корней цикут и гасишь свечи. На столе и за окном уже вечер. Ты включаешь люстру и обещаешь вернуться. Утром. И тысячи мнений держаться за воздух, держать плавниками. Ты знаешь, лавни. please, приз, лавни. Кажется, пора меняться, меняться места. Я останусь, отходя от хорея, чем я стану брахмой ты, мои сарасвати. Ты тонущая в океане сансары найдет свою мокшу. Мы сбросим все путы и оставим ношу. Придет путь до конца, до последнего самого круга вместе. Эпиграф. Душу оригинала собирать оригами. Копии. Повсюду копии. По колено в болотной топе я продолжаю идти вперед. Не забит глиной мой рот, не закрыт на замок. Открыты все чакры, открыто сообщения, в чате но все молчат. Но сучится бродским в окно соседа слева. Робко. утро приходит Иудой и целует в лоб. Целует смерти По-матерински. Нежно. В лоб. Убегающая жизнь превращается в соляной столб. Меняются образы в оконной раме. Учитель молчит. Нам ничего не сказали. Нам ничего нет. Ничего нам нет. Назад пути нет. Остановиться! Пора остановиться! Отстраниться! В висках изломанных рук твоих глядятся на зимовье птицы. В каждый город норовит стать небольшой больной столицей. Кашляет в ночь поезда. Хороны вокзалов молчат жетоны метро, кладя на широко закрытые на твои глаза. Я в Беларуси, когда я там был еще недавно, это было в жовтне того года, ездил на науковую конференцию в Витебск. Мне очень понравилась эта мова. Все таки у нас три на схидно-славянских мови, так? Российская, украинская, белорусская. Вот. Вот поехали. Мой техник тягнет за собой память. Дружиней у 8 вагонов, а за окном в вагоне 8. Мой техник сюда не память гонит. Вспомни на полночь, а за окном белорусская ночь. А еще ты и еще я. Ну и такой ну короткий. Вори мысли бескрайним корабль, в его сознание садится на мель. У побережья твоего дома И все по-прежнему Ты здесь, ты стала моей аксиомой Спасибо, создатель Теперь без доказательств Просто дай мне запутаться в водопаде твоих волос На утро Я узнаю с желтых газетных полос Что на улице Кто-то умер Этой а ночью Кто-то просто замерз. Мой бедный мозг не осознается И сущности дня Алкогольные розги приняв, Я снова уйду встречать гостей на карниз буду смотреть, падают лучи без сектрис и делят наше с тобой небо пополам. В две равные рваные части. Рукопожатия с не может быть частым. Не может быть частным. На местах жизни лежит застывшее время. Недавно никто не верит. Звездами белыми точками, застрявшие в небесах, смотрят это все дано нас. В плоскости другой неведомой сферы. Ты лежишь на кровати. Ты доказательство моей теоремы. И задача решена, и кажется верно. Утро снова приходит внезапно, рассвет ударяет залпом по спящему дому. Теорема верна. Аксиома доказана. В лицах жизни лежит застывшее время. В воре мысли бескрайний Храбрый моего сознания. Садись на твоего дома. К тому времени я стал совершенно безумным. Потерял счет солнцу и луну. По прошествии первого, второе сменилось третьим. Прихожане шли в церковь, Отмечали встретение. И была-то суббота середины недели. Говорят, что ноль на два не делят, Как и ночь на двух не делят. И была-то то ли среда, то ли четверг, Не помню, кто-то плакал, Стоя за деревянную дверью. Плакал и умолял. Верни, милая, верь мне». Вера слаба, надежда слишком мала, ты сходишь с ума в 22. Так рождается в 26. Именно наших другим играем не честь. Тебе же всего 20, если ты носишь черное платье. Ты двадцать 24, не мечтая об аде, не грязя, а рая, лишь бы прошлое оставили нам, отдали и настоящее не забирали. Дякуем! Нифига. Не могу назвать ее красивейшей из всех женщин. Но падал то снег, то дождь, то я, и был уже довольно поздний вечер. Говорят, у нее прекрасные глаза цвета лазури. Но был поздний вечер, а я летел домой пулей. Говорят, не единой морщинки не соскать на ее величавом улыбе. Я продолжаю верить, верить и плакать, жалея, что я разглядел ее в тот вечер в веселой пьяной в толпе. Який власне, називав програму того вечора, що був, був 26 серпня 2020 року, коли я робив вечір в Бункер Музі? Отож, ти є або щось музично-ліричне, що складається з трьох частин. Ти є. Без зайвих крапок, кропок, таре. Для когось ти існуєш, для когось ти просто є. Частина перша. Анданте. твій Данте, ти моя Беатрича? Перечити цей твір перед сном щоденно тричі. Ти є. Морозом моїх думок влітку. Восени стаєш крижаною. Кривеш ковдрою в ванілі, забираючи останні сили. Потім приходить зима. Ти зникаєш. тебе більше нема. Обіцяєш повернутися, як тільки скінчиться нагода. Навесні подаруєш світові свою броду. Частина друга, ларго. Вінок з лавру прикрасить голову твою. В тебе я заберу вінок терновий, і світ побачиш, ти. Вже зовсім іншим оком. Минають ночі, дні і роки, я чую твої повільні кроки. Стаєш покликом, ти долі простягаю я свої долоні тобі. На Навесні починає з'являтися перші симптоми хвороби. Пісняться дивні, справжні сни. Число третя. Престо. Кава ресторан грає ретро. Вже немає Атлантиди і впала троє, а ми садимо за столом. Малі, голодні діти, настрої. Смуток, я і хтось зі мною. Солом'я стріха над головою, поруч обудлов страху. Чекай на стату. Ким мені бути, ким мені стати братом, татом, чимось, кит, кимось літом. Цим плаваєш цитриною у моєму стакані чаю. Все ж, власне, почати. Будувати цитаделі, вежі, фортеці. Хто є не перший, не другий, не третій? Дисонанс. Ми граємо секунду. Не терці. Хочеться Кричати голосно. Хочеться Кричати, що є сили, кричати тихо. Ти моє щастя, ти моє лихо. Твої уста цілувати, твої думки цитувати. Літом, цим літом. Кожна твою літру переробити на слово, на спонукальне речення. Вибираєши речі. Тобі вже час. Робити хибні вчинки, рахувати на небі хмаринки, збирати з кожної ночі. Зазираючи в очі, стрим знайомим. Новим перехожим. Чомусь? Тоже, да, да, да. О, висотний вірш досить цікавий. Він був написаний після нашої зустрічі з uh, Андреем Андрієм Любкою, можливо, хтось його знає, ні? Андрій, Андрій Любка, ні? Да, ви шо? Мы Ми з ним бачилися в Вінограді, він его це його рідне місто, так? Я там виступав як спеціальний гість на Креденці того 14-го року. Вот. Я как раз в Польше ехал. Вы знаете, как я, до речи, потрапляю до Тернополя, это Львова. Это все просто. Я еду до Польши и... Но этого разу я специально приехал до Тернополя на самом деле. Доброе. За окном твоим осень. Лето, мабуть, уже достаточно. И теперь новый панель, жовтобагряный стиль. Слез своих сил, сыплю на серо-белый стил. Сыплю за останних сил. Цей осень честно сегодня делается болезненно. Щоб хотіти твоє ім'я і буду голосно, мов зачарований. Голосно. Твоє ім'я завжди поруч, завжди поряд. Твоє ім'я це синонім моря. Кричу, втрачаю голос. Моя мила. Ти все ще так сильно, чого? Чого хочеш? Знеси старі руїни стати героїною однієї з моїх казок. Знову і знову казав твої очі. Так милий я хочу. А я кожної ночі виходитиму на вулиці свого міста. Буходимо на вулиці, знаходячи собі місця вдома, невідомий світові. згублені в світлі ліхтарів, шукатиму людей веселих, людей сумних, збиратиму серця закосан... закоханих, ховатиму їх сирий мішок буденності. Ти країня однієї з казок. Цієї осені щось не діветься полісно. Щоб ті твоє ім'я я буду, немов зачарованим. голосно. Твоє ім'я завжди поруч, твоє ім'я завжди перед це сувані, а, Власне, цей вірш присвячений одній тернопільській поеці, і він трошки пов'язаний з Тернополем. Отож, я його дуже люблю. Поїхали. нас 144 до Кожного ранку вітер наповнює змістом твої твоїх іранки. корабля під назвою Кухня. Кожного ранку, зазираючи у піліжанки, сповнені кавою, гадаєш, нію це аве чи світ. А вітер лагідно ще хочемо я аве. Привіт. Ти що, разом? Чи буде, чи ні, цей твір присечиться саме тобі. До зустрічі та прощавай, це різні речі. Ми з тобою пливемо. здивлі світи різні течії, я шукаю тебе у реченні. Та прямо падають крапки ікони. Я волю з тебе ікони, та жодного слова про це. Це ж одне слово про це. Я прошу. Нікому. Я волю з тебе тексти. В них немає логіки, сексу, сенсу. Я сам собі цензор. Лідери пливуть за мною рікою. Ахеронтом, може середом. Серед днів загублене дерево проростає коріння в пітьмі забуття. Скажи, ти є чи була? Настали цветы, разные течи, и шукаю себе у речени. Мелодию величного текста змінює пауза. Музика думок сповнена хаосом, иллюзией. Коли не потрапляє до луза. Напевно, а просто случайный лузер. Але життя – це не в Еще один день, и сам дещася найбільше за ярд. В сантиметрах – це 91, 44. Але я на километр там или щось заважання. моем горле поселился кит. К моей душе прислоняется слон. Мне не хватает дыхания, не хватает слов. Ты где-то за гранью, за забором невидимых слон. К моей душе прислоняется слон. В моем горле поселился кит. Ты знаешь, больше не пахнет. Больше внутри ничего не болит. Шляпочек наливает чай. В моих легких чайниками плавают чайки. Дежвины делают сальты, выходят в мортале. Маленький человечек во мне Играет на альте, всю жизнь в футляре. Ты моя эго, ты мой альтер. Маленький человечек надевает копор, Достает с кармана вальтер, Маленький человечек стреляет в упор. В моем горле поселился кит, К моей душе прислоняется слон. Прости, здесь заканчивается основа всех моих слов. Ты где-то за гранью, за забором невидимых снов. эпиграф из Ивана Сергеевича Тургенева из произведения «Старуха». Я не слышал, но я чувствую, что она тут. Пожалуй, вначале здесь я подведу черту. На термометре жизни медленно падает ртуть. Плюс на минус. Что же остается в сумме? Кто-то сказал, что все. Кажется, умер. Все. Мы сделали все. Казутирка смерть. Время ухода 2.42. Причина у души во сне. За окном падают перья. Осыпается штукатурка, снег. Музыка ночи. Лето соната и лунный свет. Был человеком. Внезапно стал призраком тенью. Вокруг меня теперь лишь гранитные серые стены. Дома, больницы, тюрьмы. Боже, как же здесь душно. Иду по городу под ручку со смертью подружкой. Город – сказка. Где-то слышал, что город – мечта. Бред! Но помню и знаю, что где-то я это читал. Город – Мои души, постылейший карцер. Друг невидимый кто-то зовет меня, манит пальцем. Мессир, вот она ваша слуга. Она ведет сюда мастера, того самого, что дороги мастер для Риты розами, астрами. Восклицал такой черный и очень огромный. А на башенных часах пробила полночь ровно. Пробила почему-то не 12, а ровно 0 раз. Вдруг оглушающий раздался бах от церковных хорал. От странных звуков садыгнулся серый асфальт. А из исполинский кот мне представил господ и себя назвал. Оказалось, что кот просто бегемот. Мессир же звали Волант, но все в этом и том мире была лишь его воля. Третий был писатель с именем однако обычным — Миша Булгаков. Мы шли по городу и говорили с ним. Очень долго, о всяком, Смерть успела уже пострить. Улицы обволакивали душу теплом. Циферблат, циферблат, жадно всегда, сладкие ночи, Улыбаясь, крыло лицо. Ты как захотел увидеть Последнего поэта деревни, Поэта последней деревни, Так здесь, за этой дверью древней Из открытой двери трактиром не улыбался Есенин. ушли со старухой, За ближайшей столицей, сели. Сережа, мой друг, а давайте поговорим про ваше вчера. Вы, наверное, шутите. Мое прошлое соткнулось с вчера. Цыганка подбежала к мне, сказала. Сережа, нет. Ты же угодил в трактир необычный. Общество я вас точно. Тебе сейчас попрочу. Мне вдруг стало страшно, этих прочих противно. Я захотел уйти поскорее с этого адского места трактира смерть старуха стала процентщицей. А я выходит тогда, а кто я? А кто я тогда? Радион? И должен по горбу и топором посильнее так дать. Но ведь все это возможно только в случае, если... Вместо Есенина рядом сидит уже Достоевский. Утро. За окном проплывает и реальная серая реальность. Будто я ощутился в странном псевдоинтеллектуальном сериале. Герой Трейка фарса. Сначала в телевизоре, в пластмассовом кубе, в шумушах. В все сердечных ударов, никак не пойдет на умы. Сорвался на крик, но ведь я же умер! Я же ведь умер! И же сынок, успокойся. По течению кошмара все мы дрейфуем. Мама, кружи вот койкой. Кружи вот койкой, пытаясь меня успокоить. А я притворно пытался оставаться будто спокойным. Мои серые мысли не давали мне целый день покоя. Мне волновал не сон, нет. Скорее, не что другое. чем черный кот посреди улицы. Где же Булгаков? А кот не смотрел на мои сны. Он просто жив. Тарапах.